Защищает наш город, Господь, нашу страну, Господь. Отец, благослови, Господь. Особо просим, Господь, за их домашних, за их родственников, Господь, которые остались от дома, Господь. Отец, благослови, Господь. Дай им успокоение, чтобы они не переживали за своих сынов и дочерей, Господь. Во имя Иисуса Христа, Отец, мы благословляем там место. Во имя Иисуса Христа, а вся слава Тебе. Наш любящий Бог, Отец и Сын, и Дух Святой. Аминь, Господь. Благослови. Аллилуйя, Отец, мы благодарим Тебя за то, что Ты даешь нам возможность послужить нашим бойцам молитвой, Словом Твоим, Господь. Благодарим Тебя и просим Тебя поставь защиту и охрану на все позиции наших воинов, Господь мой. Пусть рядом с каждым из них стоит ангел с огненным мечом и охраняет их от всякого зла, от всякого вида оружия, Господь мой. Пусть сегодня не будет ни одного трехсотого и двухсотого здесь на передовой. Во имя Иисуса Христа мы провозглашаем в духовный мир, что ни одно оружие в руках врага не будет сегодня успешно против наших воинов. Вся слава только Аллилуйя. тебе, наш Господь. Уповаем только на тебя, наш Отец. И благодарим тебя, Господь. Ты царь царей, ты Бог Богу. Твое имя превыше всякого имени в этой вселенной, мой Бог. Вся слава тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Все. Ну вот. Все освещено.